Привіт усім! Ви дивитесь Вікенд Експрес в ефірі рубрика мікрофон. Друзі, продовжуємо дізнаватися, що ж необхідно зробити, щоб познайомитися з дівчиною вашої мрії. необходимо сделать, чтобы познакомиться с девушкой твоей мрии. Ой, ну, ты знаешь, я думаю, во-первых, нужно быть собой, ну, а во-вторых, нужно так, мечтать, но планку выше себя не ставить. Вот как-то так. Тебе вдавалось уже сделать так? Конечно же, я женился на девушке своей мечты. Только спортзал, только следить за собой. В первую очередь, наверное, нужно быть искренним с девушкой, тогда будет проще. Можно сделать сюрприз, там, лепестками роз усыпать целую квартиру. А какие ты, любимый, живо на самый наисаме в вчинок заради девчонок? Женился, я Снял квартиру, устроился на работу официально тренером. И так, я думаю, чуть-чуть покорило сердце. А теперь она моя жена. И, в общем, покорена. Лепестки роз, свечи, романтика, все такое. Ну, это, думаю, банально, это у многих было, но все равно для девушки это приятно. Подарил Мишку. Подрался. Еще необходимо, как ты считаешь, что сделать, чтобы подкорить девчину? Главное удивить. Если человек удив... ну, смог удивить, то это уже дает ему форум. Ну, во-первых, быть самим собой. Во-вторых, быть романтиком, потому что, как, как говорится, мы потеряли дух авантюризма, забыли, когда лазили к любимым женщинам в окна и так далее. В глазах мужчины должна сквозить не желание, а интерес рассмотреть тебя как личность. Жується рубрика мікрофон. І ще кілька точок зору вашої увазі прямо зараз. Дівчина чоловічої мрії в першу чергу повинна бути вродливою чи е, розумною. В більшій Мірі тоді розумна. Должна бути, звісно, умною. Уявіть на хвилинку. Дуже розумна дівчина, але зовсім не красива. Як хлопці дізнаються, що вона розумна? Ну, розумієте, умна дівчина ніколи не буде не красива. Повинна бути, по-перше, розумною, по-друге, гарною. Ідеальна жінка – це та жінка, яка мужчина може сказати, да, це та сама. Для мене красива. Умна. Ну, тому що завжди умна дівчина достойна. Они знают, что как правильно, где ответить. Разумно, конечно же. Всю жизнь еще с незапамятных времен влюблялись всегда в ум женщины. А как сейчас не хлопцы знакомятся зараз? Как с вами наичастейше знакомятся? Можно вас угостить? Это уже такие заезженные темы или там приглашение на медленный танец. Смешными фразами. Привет, как дела? Как зовут? И все такое. Вас э, так, так и такие вчинки начала, да. Когда уже продолжается общение, человек должен как-то удивлять. Ой, ты мне очень понравилась, где-то я тебя уже видел, ты такая замечательная, привлекательная. Где-то мы уже встречались. А как он должен знакомиться так, чтобы вы ним счет Что нужно сказать? Это должен быть тот человек, которого надо почувствовать. Просто быть самим собой. Носки там раскладывать. <связь> Наверное, комплименты. И те, которые я хочу услышать. Наверное, сначала пригласил наверное, в кафе какое-то, ну а там все по развитию событий уже как-то шло уже. Ну. Пригласи, допустим, девушку за чашечку кофе. А что заради вас, хлопцы, вообще сделали такого неординарного? Наверное, это был очень большой букет цветов, это было 259 роз. На 14 февраля мальчик подарил, еще это было в школе, табличку с надписью «Самая красивая девушка в школе». Я это, наверное, запомнила всю, всю оставшуюся жизнь. На втором знакомстве я уже своей будущей жене, кстати, признался в любви уже. Прыгнуть с парашюта, наверное. Это была рубрика «Микрофон». «Викенд-экспресс» продолжается.